Всеобщая декларация прав человека провозглашает: никто не должен подвергаться пыткам или жестокому, бесчеловечному либо унижающему достоинство обращению и наказанию. Кыргызстан присоединился к Конвенции ООН против пыток в 1996 году, а в 2008 году к факультативному протоколу, предусматривающему создание системы предупреждения жестокого обращения. Статья 56 Конституции Кыргызской Республики гарантирует, что никто не может подвергаться пыткам или иным бесчеловечным, жестоким или унижающим достоинство видам обращения или наказания. Каждый лишенный свободы имеет право на гуманное обращение, не унижающее его человеческое достоинство. 22 сентября 2025 года президент подписал конституционный закон об акыйкатчы, ранее принятый Жогорку кеңешем. Это стало важным шагом в укреплении правового статуса института как конституционного органа по защите прав человека. Закон не только усиливает мандат института, но и создает условия для более эффективного применения норм в сфере прав и свобод человека. Инициатива изначально была направлена на усиление эффективности полномочий акыйкатчы, обеспечение его независимости и соответствие парижским принципам. В соответствии с новым законом функции национального превентивного механизма были переданы Институту акыйкатчы. Следует отметить, что и до вступления закона в силу сотрудники института проводили превентивные посещения закрытых учреждений. В 2024 году Институтом акыйкатчы было проведено 258 инспекций мониторингов закрытых учреждений КСИН, МВД и ГКНБ, по результатам которых от следственно арестованных и осужденных поступило 139 жалоб. 36 из них жаловались на пытки. Кроме того, в 2024 году институт провел в социальных стационарных учреждениях для пожилых людей и лиц с инвалидностью 30 мониторингов и инспекций. В детских учреждениях интернатного типа – 12. По результатам мониторингов и посещений в органы государственной власти было внесено 45 актов реагирования и рекомендаций. Рекомендации по улучшению условий содержания, надлежащего питания, медицинского обеспечения, беспрепятственного доступа адвокатов были исполнены. За допущенные нарушения прав граждан к дисциплинарной ответственности было привлечено 22 должностных лица и работника закрытых учреждений. А за 10 месяцев 2025 года сотрудники института провели 250 инспекций мониторингов закрытых учреждений КСИН, МВД и ГКНБ. В учреждениях Министерства обороны 70, в социальных стационарных учреждениях, в том числе психоневрологический по вопросам надлежащего питания и условий размещения, а также на предмет выявления насилия 32. Проведено также 3 мониторинга мирных собраний и 12 тематических исследований. По итогам инспекции мониторинга в органы исполнительной власти внесено 106 актов реагирования. За допущенные нарушения прав граждан к дисциплинарной ответственности было привлечено 51 должностное лицо и работников закрытых учреждений, 10 из них сотрудники правоохранительных органов. Институт акыйкатчы уделяет особое внимание защите прав военнослужащих и призывников. Проводится постоянный мониторинг войсковых частей, военкоматов и других подразделений, относящихся к Министерству обороны. Кроме того, на каждый случай неуставных отношений и нарушений порядка в армии Институт оперативно реагирует. Сотрудники выезжают на место и выясняют все обстоятельства инцидента. За последние 2,5 года акыйкатчы Джамиля Джаманбаева неоднократно выражала обеспокоенность случаями гибели военнослужащих срочной службы. Акыйкатчы напомнила компетентным органам, что каждый военнослужащий и призывник должен находиться под защитой государства. К примеру, по ее поручению уполномоченный представитель Джалалабадской области дважды в июне и сентябре посетил батальон номер 5 Департамента охраны и конвоирования ГСИН. После инцидента с гибелью солдата институт направил в ГСИН рекомендации по соблюдению прав военнослужащих. В другом случае, после факта рукоприкладства ефрейтора, акыйкатчы предложила руководству ГСИН принять комплексные меры по предупреждению неуставных отношений. Письмо также было направлено в военную прокуратуру Джалалабадского гарнизона. Виновный был задержан. Эсентуров Муслим. Доктор Беков Эмир.
В целях соблюдения прав призывников Институт омбудсмена провел мониторинг весеннего призыва 2025 года. В ходе проверки в 25 военкоматах страны был выявлен ряд нарушений, в том числе неполный состав медицинских комиссий. В результате на службу попадали молодые люди с серьезными заболеваниями. Например, 4 солдат были направлены на повторное обследование и признаны негодными к дальнейшей службе. По итогам мониторинга было направлено письмо в Министерство обороны с рекомендацией обеспечить все военкоматы врачами профильных специальностей для проведения полноценного медицинского обследования. 125 аскерге чакыруу кампаниясында ошо көрсөтүлгөн кемчиликтердин баарын жоюу максатында көптөгөн иш-чаралар жүрдү. Ошол иш-чарага мисалга топтоо пункттарына врачтарды камсыз кылуу максатында Коргоо министринин буйругу менен ар бир топтоо пунктуна бирден врач киргизилди. Сотрудники аппарата «Акыйкатчы» регулярно проводят мониторинг закрытых учреждений. В колонии номер 2, расположенной в селе Степное Чуйской области, сотрудники промониторили соблюдение правил ООН по обращению с женщинами-заключенными, в особенности кормящих матерей и их детей. Осужденные женщины жаловались на холод в помещении дома ребенка, на некачественное питание, недостаточное медицинское обслуживание, а также отсутствие надлежащих гигиенических и бытовых условий. Мониторинг подтвердил нарушение прав женщин и условий их содержания в соответствии с бангкокскими правилами ООН, правилами Нельсона Манделы, а также Уголовно-исполнительным кодексом Кыргызской Республики. После внесения акта реагирования Акыйкатчы Государственная служба исполнения наказаний устранила все нарушения и создала в доме ребенка необходимые условия. Следует отметить, что в результате того, что Институт Акыйкатчы в своих ежегодных докладах систематически поднимает перед Жогорку Кеңешем и правительством вопрос об улучшении условий содержания в местах лишения свободы, удалось добиться ощутимого и значительного эффекта. Так, 10 июля 2025 года в селе Беловодское Московского района состоялось официальное открытие учреждения номер 16 современного формата. Учреждение занимает площадь 14,7 гектара и рассчитано на 1400 осужденных. В колонии построены и обновлены современные общежития, медицинский корпус, ШИЗО, прогулочные и спортивные площадки, производственные цеха, мебельный цех, кирпичный завод, швейный цех и теплица. Акыйкатчы институтунан 2023-24 жылдары бир нече жолу мониторинг жүргүзүлдү. Ал кезде билесиздер, мекеменин имарат эскилип жеткен абалда эле бир нече жолу мониторинг жүрүп, тиешелүү каттар келип, айрыкча айып изоляторубуз боюнча иш алып бардык. Защита прав граждан на охрану здоровья является одним из приоритетных направлений деятельности Института омбудсмена. Особое внимание уделяется лицам с ментальными расстройствами, как одной из наиболее уязвимых категорий населения. По итогам мониторингов института в ряде медицинских учреждений проведены ремонтные работы, улучшено питание, обновлено оборудование. Например, после обращения Акыйкатчы финансирование суточного питания пациентов в 2 психиатрических больницах увеличено в 2 раза. Бул жерде атайын акыйкатчылардын ящиги бар. Вот кирген жерде ящик турат. Ошол жерге кандай суроолору болот, кандай арызы болот, бүт баарын жазып салып коюшат. Аны акыйкатчылар өздөрү келип ачып алып кетишет. Дети – наивысшая ценность государства. Страна обязана обеспечить полную защиту и соблюдение их прав. Женщины, дети и лица с инвалидностью – в главном фокусе внимания Акыйкатчы. Поэтому институт в этом вопросе не ждет обращений от граждан. Каждая информация, опубликованная в социальных сетях, в СМИ отслеживается, и сотрудники института незамедлительно реагируют, требуя полную информацию о принятых мерах и соответствующих госорганов по обеспечению защиты прав детей. В целях защиты несовершеннолетних Институт Акыйкатчы в настоящее время продолжает 2-й этап мониторинга по ранним бракам по всей стране. В этом году мониторинг ранних браков мы провели в Чуйской области, Таласской, Ошской и Баткенской области. В следующий год продолжим остальные области проводить мониторинг. И это очень такая хорошая работа, совместная работа. Я думаю, что мы должны друг другу помогать. Тем более это касается детей, по вопросам защиты прав детей. Это не первая наша работа. До этого мы делали еще пару мониторингов.
Ол сіздерде көз әзіз балдар болып қатпайды. Ана сөз тактилдік белгілер болуш керек та. Себебі балдар қиналады, мектебін, классын таппай. Это специальная общеобразовательная школа-интернат для слепых и слабовидящих детей в Бишкеке. Здание школы построено 86 лет назад. Но несмотря на это, руководство образовательного учреждения с интернатным типом старается создать условия для учеников. Институт провел мониторинг 13 таких вспомогательных школ-интернатов по всей стране на предмет соблюдения прав детей с инвалидностью. Практически все обследованные школы размещены в старых зданиях, возведенных еще в советский период, которые давно требуют капитального ремонта и модернизации. По результатам мониторинга также установлено, что лишь 2 из 30 школ предоставляют обучающимся возможность получения полного среднего образования с последующей выдачей соответствующего документа государственного образца. В остальных учреждениях выпускники получают только свидетельство о неполном среднем образовании, что фактически ограничивает их право на продолжение обучения и поступление в вузы как в Кыргызстане, так и за рубежом. Таким образом, дети, имеющие реальные предпосылки для получения полного среднего образования, не могут реализовать это право по причинам, не зависящим от них. Подобная ситуация противоречит Конституции страны. В июне этого года Азиатско-Тихоокеанский форум совместно с программой развития ООН и Управлением Верховного комиссара ООН по правам человека провел оценку потенциала Института Акыйкатчы. Согласно отчету специальной международной миссии, институт в своей работе опирается на прочную правовую и институциональную базу, подкрепленную Конституцией, ратификацией основных международных договоров и поддержкой государства. Отмечается, что эффективность работы института обеспечивается профессиональным и сбалансированным коллективом, ответственным руководством и активным сотрудничеством с национальными и международными партнерами. В настоящее время с наделением дополнительных функций по системе Омбудсмен Плюс Институтом Акыйкатчы проводятся широкие консультации с международными партнерами и организациями гражданского общества по будущему устройству национального превентивного механизма.